Есть такая тема, называется «безопасный город». Безопасный город – это тогда, когда МВД или городские власти имеют возможность наблюдения за тем, что творится на улицах постоянно, и когда что-то случается, могут это. Это имеется не только в обратном плане, когда ты можешь расследовать, что случилось, или посмотреть. Это очень упреждающие такие действия, которые способствуют чтобы люди не делали глупости или избегали преступлений. Очень обширная информация, если вас интересует, у этого международного центра есть сайт, где все написано. То есть много уже работает по наработанной, как бы, какие-то курсы раз в году, такие это. Там нужно искать, я понимаю, что вам будет удобнее. Есть очень много курсов русскоязычных, Потому что понимают, мы работаем как бы с СНГ русскоязычных, Потому что, ну я заметил, как-то не очень много англи... англоговорящих приезжают на эти курсы. И знаете, чтобы не тянуть, э, когда за это этой зимой. Это вот, спасибо большое. Я как бы предлагаю уже сразу вам. Каждый год среди нас есть люди, которые этот курс. Курс, который вот сейчас, особенно, на мой взгляд, опять-таки, может я ошибаюсь, актуален в Украине. Называется полиция, у нас по полиция и общество. Вроде бы что там делать месяц. Но это очень важный курс, потому что полиция, которая на улицах, которая как называется, в отделении а денег нет, она решает очень много. Вот именно метод общения. Вы знаете, можно ответить человеку так, так, и можно как-то принять. Вот все это обучается на этом месячном курсе, который полностью как бы за нас еще в очень таких комфортных условиях, как бы гостиница, дом отдыха, включает в себя и, конечно, развлекательные программы, то есть познавательные поездки по Израилю, туристические, если вы хотите, передавайте мне имя и все остальное мы уже сделаем как бы, с ним. Где-то это обычно в ноябре месяце. Это не потому, что это зима, а потому что это более-менее единственное время, когда можно посетить Израиль, не, не выдыхаясь. Это курс в течение месяца на берегу моря. В общем, пожалуйста, если у вас есть, вы хотите кого-то предложить, кого-то это с удовольствием мы это в этом году сделаем для Волыни. Сегодня это намного проще, потому что раньше нужно было шел к министру МВД, чтобы он подтвердил этого кандидата. Сегодня можно это сделать так, то есть через нас.